Я вас приветствую на своем канале. Сегодня прикупила тапочки. Тапочки как тапочки, новые тапочки, как у всех. Ну что спрашивается, стоят они 100 рублей, можно их как-нибудь облагородить. Такие тапочки есть у всех, но кто любит шить, вы знаете, дай чего-нибудь да пошить. Есть вот такое приспособление, распарыватель. Вы берете и просто подцепляете, и его ведете, и нитка ваша, даже шелковая, она хорошо распускается. Видите, мы отделяем от подошвы, потому что с подошвы у нас дефицит, а тряпочные подошвы или кожаные, они долго все равно не служат. И мы будем брать за основу эту подошву. И пока я распарываю, могу вам сказать, что у нас на днях выходит проект, новый проект 5 мастеров. Делаем мы пиццу. Пицца будет яркая, красивая и у всех, как всегда, разная. Это творческий сундучок Татьяна, ассорти с Валентиной, Зульфия Тинана, Ольга Козулина «Жизнь прекрасна», ну и я, Валентин Никита. Вы заходите, пожалуйста, в гости примерно 16 числа и будете прекрасно удивлены и хорошо проведете время на наших каналах. А также заходите в гости на те каналы, какие я сказала. Там очень много интересного. Там они и шьют, и готовят, и машины даже ремонтируют. Там очень много советов. Вот эту лохмату мы всю снимаем с подошвы. А вот эту отделку мы просто берем и вот так отдираем. Здесь картон. Пригодится он вам или не пригодится, решать вам. Разобрала тапочки на запчасти. И что я хочу сказать. Здесь поролончик, тонкий поролончик, и я решила оставить. И нижняя сторона тоже хорошая. По идее, сюда даже можно ткань не пришивать. И, возможно, я оставлю такую стельку. Потому что здесь такая ткань мягкая, там прослойка, здесь сделана под пятку уплотнитель. И, знаете, вот эта вот отделка, она хилая, но, на мой взгляд, она очень симпатичная. Может быть, я другую и сделаю. Мои любимые обрезки от джинс. Когда подшивались джинсы, это все низушка отрезалось. Но, конечно, цвета, контраста цвета такого нету, но разные они, видите, по оттенкам, по структуре. Я думаю, получится интересно. Выкладывать лоскуты буду лоскутной техники, как та же пицца, друг на дружку вот так накладывая. Так делается и бора. Но я что хочу сказать. Когда я буду прошивать, предварительно я немножечко, вот джинса-то она махрится, вот она. Я хочу немножко выпустить вот эту всю бахрому, чтобы она у меня немножко была такая как меховая. Посмотрим, что получится. Может быть, я этим занятием и не буду заниматься. Конечно, это все проблематично. Вот такую вот штучку делать красивую. Когда вы делаете мережку из джинсы, вот она вот так вот тянется, это горизонтально, да? Она получается у вас темная. Когда вы вертикально вытаскиваете нитки, у вас получается белая. Видите, какая прелесть? Одним словом, долевая и поперечная. Девчонки, когда вы делаете вот такую работу, мережку, и у вас большое полотно, там надо отрезать ровно, иголочкой подцеплять, вытаскивать нитки. А здесь просто маленький клочок, вот она, ваша нитка. Правда, видите, он отрезан неровно, и лохматушки идут тоже неровно, но мне это плюс. И подготовленные лоскуты я накладываю друг на друга примерно где-то на 1–1,5 сантиметра больше, потому что это все прошьется, и со временем будет все равно это трепаться, чтобы тапочки не развалились. Чтобы маленькие лоскутики никуда от меня не убежали, я их зафиксировала булавками. И теперь я попытаюсь это все прошить. Возьмет ли машинка, это уже другой вопрос. Я решила отделать декоративной строчкой, машинной. Именно белыми нитками. И когда я прошиваю, я ее запускаю туда немножко вглубь. Потому что у меня по планам делать разные стежки. Разные строчки, точнее. Видите? Так она идет и уходит вниз. Чтобы они особо не пересекались.
Я решила вручную сделать вот такой вот рисунок. Ничего не вымеряя, не замеряя, как иголочка ложится, так и пусть она идет. Что-то мое решение на машинке сделать декоративную строчку не получилось у меня оригинально и красиво. Какой-то рисунок вышел хорошо, а какой-то просто безобразно. Вот так намного веселее получается. Посмотрите, что получается. Делаю вышивку вручную. Хлопок-бум, называется сирень. И вот потихоньку-потихоньку заполняю. И здесь смешалось 3 техники. Бора, сашика и моя халтура. Вот такая у меня получилась заготовка. На обратную сторону я пришила ткань. Так как я вышивала, там узелочки. Машинная строчка, это машинная строчка, она аккуратная. А узелки я решила спрятать. И все-таки использовать вот эту косую бейку родную. Почему? Ну, она вроде пестренькая. Если вы шьете без косой бейки, то вы складываете лицом к лицу, прошиваете, выворачиваете и делаете декоративную строчку от строчку. И у вас тогда ничего здесь топорщиться не будет. Прошила по кругу, просто чисто скрепила с подкладкой. И посадила на подошву, на стельку точнее. Что хочу сказать. Шьется отлично. Видите, прошивается отлично по картонке. Я решила сначала попробовать. Думаю, если не получится, то буду использовать какой-нибудь другой уплотнитель, а картонку выкину. Прошилась прекрасно. И вот что у меня получилось. И теперь такой же отделкой я отделываю по кругу. Вот в этих местах обязательно делайте хорошо закрепку с 2 сторон. И когда я пришиваю косую бейку, я всегда пришиваю с изнанки и делаю подворот на лицо. Но здесь немножечко другой случай. Можно прошить вот так по лицу и по прямой отвернуть ее и на клей посадить. И она будет, посмотрите, аккуратненькая, хорошая. Косую бейку я прошила по кругу с лица. Начало строчки я бейку подвернула. И теперь у меня получается закрытый край, потому что ткань у меня убрана вовнутрь. И теперь я подворачиваю вот так и сделаю дополнительную строчку по кругу. Но прошивать не обязательно. Вы можете эту ткань посадить здесь на клей. Или горячим пистолетом приклеить. Но чтобы ткань у вас уходила вовнутрь. Вот так это выглядит. Сделали мы верх у тапочек. И надо пришить к подошве. Чтобы было проще, я сейчас беру, у меня момента нет, у меня есть жидкие гвозди, намажу на подошву, приложу тапок, немножко подержу, чтобы он приклеился. Если у вас есть прищепки, можно зафиксировать прищепки, чтобы было проще прошивать. Итак, у меня есть обувная нитка, я буду шить в 2 сложения, или вощеная нитка. Она плотная, хорошая, можно шить в одном направлении, потом в другом. Ваша задача заполнить все эти отверстия. Если вы используете вот такие тапочки, здесь есть уже отверстия. Желательно не делать лишних дырок, попадать вот в эти отверстия. Прошивать я буду тапочки 2 иголками. Длина нитки должна составлять в 3 раза больше, чем ваша окружность. Берем нитку, ставим ее на серединку, вот они. Выравниваем все, чтобы она у нас была одинаковая. И теперь, вот я сделала прокол, одна выходит с одной стороны, другая с другой. В это отверстие я прокалываю, отсюда вывожу, и в это же отверстие я пропускаю 2-ю иголку. И так идем по кругу, и у нас получается строчка, она сплошная. А так как на столе неудобно это делать, и приспособления у меня для тапочек, для обуви нет, я зажимаю между коленок и прошиваю. Вот такая получается у нас строчка. И когда вы шьете, вы слегка, не сильно подтягиваете нитку, чтобы у вас сама нитка немножечко туда углубилась. Иначе, если она будет вот такая воздушная, вы будете ходить по полу, она быстро сотрется. Ну и все, работа наша готова. Посмотрите, какие миленькие тапочки получились. Какие были и какие стали. Ну, таким тапочкам
и сердце радуется. Вот и все. С вами Валентина Никита. Подписывайтесь на канал, заходите в гости. Пока-пока.